Привет! Это канал Софи Кошка. Всем привет! Вы на канале Софи Кошки, и сегодня мы будем делать двойное масло попкорн из глобуса. Достаем. Вот это нам не нужно. Теперь нужны ножницы. Ого, сколько будет попкорна! И открываем. Вот сюда поставим. Закрываем. Мне кажется, он порвется потом. Сейчас самое интересное. Уже как запахло. Ой, горячий. Ой, поджарился, просто подумала. Yes. Рот шире открой. Всем пока, вы были на канале Софи Кошки, ставьте лайки и подписывайтесь. Пока!